Привет, друзья! Меня зовут Вадим Друмов, и я руководитель компьютерной школы ГИЛИ. Сегодня я хочу ответить на часто задаваемый вопрос, как правильно выбрать эти школы. Самый лучший способ – это спросить своего друга-айтишника, где лучше учиться. Ваня, у тебя есть друг-айтишник? Ну, если у тебя нет друга-айтишника, я уверен, что у тебя есть знакомые, у которых есть друзья-айтишники. И они 100% помогут тебе э правильно выбрать школу по рекомендации, потому что ребята из отрасли они в большей степени знают, где лучше э, преподают и где лучше дают э, знания, практические знания в том числе. Но если вы хотите более подробно и скрупулезно подойти к выбору it школы, в описании есть моя статья, где я подробно описываю, как лучше выбрать школу программирования. Ваня, тебе тоже нужно обязательно прочитать.